Сюда тогда выйди сама. Я микрофон возьму. Князь синеморем классно сводит, глянет поверх текучий вод, лебедь белая плывет. Здравствуй, князь, как прекрасно, что ты тихо, как тень ненастна. Отвечай, чему? Говорит она ему. Князь Гвидон ей отвечает. Вы что сказали, меня съедает? Юля, Греля, жена Михьяка. А кого же на примете ты имеешь? Да на свете говорят, царевна есть, да не можно глаз отвести. Днем свет Божий запирает, ночью землю освещает. Месяц под кослой блестит, а во лбу звезда горит, а сама-то величава выступает, будто пава. А как речка говорит, будто реченька журчит. Только правда ли это? Князь со страхом ждет ответа. Лебедь белая молчит и, подумав, говорит. Да, такая и есть царица, но жена, не рукавица. С белой ручки не стряхнешь, а за пояс не заткнешь. Служу тебе советом. Слушай обо всем об этом. Пораздумай ты путем, не раскаяться потом. Князь пред ней стал божиться, что пора ему жениться, что об этом обо всем передумал путем, что готов судьбою страстной за царевной прекрасной. Он идти пешком от сей, хоть за 3 девицы медь. Лебедь молвил, зачем далеко? Зачем далеко? Знать близка твоя судьба, ведь царевна — это я. Тут она, взмахнув крыльями, полетела над волнами и на берег с высоты опустилась в кусты, встрепетулась, отряхнулась и царевной обернулась. Месяц над косой блестит, а во лбу звезда горит, а сама-то величаво выступает, будто пава, а как речь-то говорит, словно реченька журчит. Князь царевну обнимает, белые груди прижимает и ведет ее скорее к милой матушке своей. Князь ей в ноги умоляет. Государыня, выбрала я жену себе, дочь послушную,